Всем привет, народ! Сейчас я в этом ролике покажу, как избавиться от скрипа пятой двери. Ну, в данный момент у меня машина Toyota Funcargo. Вот. Скрип, короче, был вообще ужасный. Просто решил записать ролик, так как сам искал и нифига не мог найти. Но все же, короче, устранил этот звук этого сверчка, так сказать. Сейчас покажу, что я сделал. Короче, дверь скрипела капец как сильно. Вот, сейчас покажу. Вот, открываем дверь, да, и вот здесь, вот я тут даже пытался, короче, проклеивать тряпкой, всякой фигней, нифига не помогало. Скрипела вообще капец как, короче, вот. И чё, вот здесь вот сверху есть такая, как бы стопор такой, да, ну такая вот, короче, резиновая фигня, короче, она должна вот сюда вот упираться плотно. Вот. И это, ну, держать дверь. Она у меня, короче, была слабая и плотно вот сюда вот не прилегала. Вот. Я что сделал? Взял, короче, резинку, такую мягонькую резинку. Вот. И вот здесь отверстие такое есть, вот в самой этой фигне, да, в черной. Есть отверстие посередине. Вот. Я взял резинку, наклеил такой, как бы, ну, где-то вот такой вот, короче, ну, как сказать, чтоб, ну, короче, вот сюда посередине, да, и вон туда вот ее загнал, и она приклеилась, короче, плотно. И теперь, короче, дверь нормально, когда захлапывает, она плотничком прилегает. Все, и дверь, короче, перестала. Привет. Дверь, короче, перестала. Дверь, короче, перестала скрипеть. То есть вообще никакого скрипа. Вообще все нормально стало. Вот. Всего лишь надо было вот эту вот фигню, ну, как бы, ну, больше ее сделать. То есть она прилегала, но не плотно. Сейчас вообще нормально. И все. Вот так вот, короче, избавился от скрипа. Вот, наконец-таки. Пришлось маленько заколхозить, но так получилось симпатично. Ладно, все, всем пока. Может, кому пригодится.